Вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Ну и снова здравствуйте, мы с вами на контачке. Набурил я вот тут лунок в куче, чтобы поставить эту камеру подводную. Но все это зря я потерял, полчаса. Получилось вот такое дело, и все. Это течение и несет взвесь. А если выключить свет, подсветку эту инфракрасную, то получается, сейчас выключу и вы увидите, получается вот так. Черный квадрат. Вот и все. Ладно, буду теперь все это дело загребать и нормально садиться контачить без всякого этого хренотени. Ну что, начнем рыбалку. Зря, конечно, потерял время. Но кто знал. Так бы лучше бы я раздолбил лунку нормальную, вместо того, что я пропарился с этой камерой. А так, сейчас будем через 180 рыбачить. Блин, куда попал? Не хочу попасть в палец. Какую-то косточку попал. Так, ладно. Сегодня наживка у нас елец резаный и конус привычный. Так как здесь течение, эту шалобашку мы опускать не будем. Течение не сильное, но есть. Так, ага. Сейчас должно стянуть маленько. Не знаю, получится у меня со шмелем, нет. Мне кажется, если налим клюнет, то я сразу залью этот шмель брызгами. Ну, поглядим. Может, что-то получится. Зря только, вспотел. Пробурил эти 4 лунки. Огорчает такая фигня. Так, ну и время потерял. Смотрим, сколько у нас время. Время у нас без 10:05. Так. На улице почти стемнело. Значит, вот-вот должно начать, если что-то клюет. Теперь надо караулить. О, свету добавить. Фонарик куда-то в тепло надо, что ли. Как-то потеплее, чтобы было ему. Вот такой фонарь задарил мне Петр Некрасов на Новый год. С охрененно здоровыми аккумуляторами. И светит так нехило он. Ультрафиолет. Типа того. Можно, в принципе, его сейчас одеть. Он светлее, но думаю, в лунку он сильно бить будет. Или нет? Нет, все-таки одену, наверное. Попробую. Напугает это налима или нет. Хрен его знает. Вот такой вот свет с этого фонаря. Посмотрим, как оно будет. Конус стащило где-то на метр у меня от лунки. Может, даже чуть побольше. Шмеля тарелочка, видать, неровно легла. Раскаляет ее там. Здорово. Попробовать поправить это дело.
Тихо, ты не вспыхивай. Оба, нифига себе. Я отремонтировал и, блин, запустил его как-то интересно. Больше так не запускается. Так, чти потихоньку, чтоб не сильно жарко было. Жарко не надо. Так, пока бурил, блин, вспотел весь. Ну, будем ждать поклевку. Попробуем показать вам налима, если он клюнет. Все давно ждали контачку. Просто не было ни времени, что-то, ни желания. Хрен его знает. Что обычно он ловится в такое время, когда ты занят. Короче, если поконтачить, надо откладывать дела. А это не всегда возможно. Ну, ожидание чуда. Да не понял, то ли поклевка была, то ли что. Оп, точно. Сначала вроде потянул, а потом стукнул. Чик. Есть контакт. Не крупный, но это контакт. Так. Дай-ка вот так тебе шейку. А потом мы тебя вот так. Так, выпрямись. Ну и думаю, на улицу тебя надо. Чтоб здесь не мешал. Давненько я таких не ловил. Взял не с первого раза. Дал возможность мне включить камеру. Так. Наживем опять голову. Не голову, а получается полтушки ельчика маленького. Так. Ну давай. Отправляйся за вторым. Так. Маленького налима-то в такую лунку просто вытащить. А вот если покрупней, это уже будет другое дело. Отпускать налимов не будем, так как мы приехали на рыбалку. Не отпускать, а ловить. Ловить для дела, для себя, для собачек. Так что, спортсмены, не ждите от меня, что я буду сегодня отпускать налимов. Если, конечно, вот такой будет. Если они вообще еще будут. Так, отодвигаем свет. Вот так ударил рукой по фонарику. И прям в точку попал. И успел включить камеру. Камера у меня в режиме ожидания. Не знаю, насколько хватит батарейки. Но у меня есть с собой повербанк. Так что за это я не переживаю. Свет, в принципе, не должен мешать, потому что, я говорю, сносит где-то 1,5 метра в сторону конус от лунки. Глубина около 5 метров, 4,5 где-то, чуть может побольше. Ну, я руками меряю, не знаю. Примерно, короче. Примерно 5 метров. Думаю, за это время свет разбегается. Вот этот вот мелкий налим, он начинает раньше подходить, чем крупный. Из-за этого на переметы садятся вот практически одна мелочь. Редко, когда у это садится покрупней. Вот он опять клюет. Еле ощутимый такой ударчик был.
Начался подход. Это значит, я очень вовремя вообще сел. Во-во-во. Нет, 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 не вовремя я дернул. Друзья, я не вовремя. Да чтоб тебя! Так и наживка слетит, или он ее сдернет. Это прикалывается он надо мной. Дно залипучее какое-то здесь, мягкое. Нету ни камней, ничего, походу какая-то глина или песочек. Прилипает конус прям. Нет, не решился взять. Доставать надо, смотреть, может, снял. Налим, рыба такая. О, конечно, сдернул. Был бы ёрш, это был бы стопроцентный налим на крючке. С ельцом все по-другому. Будем надеяться еще на поклевку. Мелкий, наверное, ухватился прям за голову. Дрынь ее сдернул. С какого? С третьего раза, по-моему, что ли? 3 раза, по-моему, клевал. Фонарик четко освещает. Если камера правильно смотрит, то должно быть нормально, должно хватать света. Чуть быстрее опустишь конус, он прям пум к дну прилипает. Помню, спрашивали, почему на палку, на всякую фигню рыбачишь. Самая удобная удочка, береза Шимана. Для налима нужна грубая снасть, чтобы бамсы пробить ему крючком челюсть. А если у вас будет стоять кивки, какие-то хренаки, блин, это вот таких налимов только ловить. А так для налима нужна жесткость. Проще некуда, палка, он 2 гвоздя и леска. Тут тоже он гвоздь загнутый вбит. Была опять слабая потяжка. Не хочет он хапать так по-нормальному. Чуть-чуть так потянул и все. Мягенько. О, нифига. Вот был бы ёрш, я уверен прямо 100%, чтобы он по-нормальному хряпал. А так он что-то рассусоливает там. Вот чувствую его. Чувствую, что он его трогает. Оп! Блин, такой резкий удар был. И хрена лысого. Я съел. Я их сегодня так и накормлю. Надо было щуки кусок отрезать. Сейчас попробую вот так. Двойной прохлест хвоста сделаю. Тут у меня уже хрена лысого не сдерет нифига. На-ка, лови-ка. Этот уже налим точно ушел. Хапнул и побежал дальше. Фигово, да, так бы камеру туда подниз. Посмотреть, как оно там все. Это дело обстоит. Но, увы. Увы. Это если где-то садиться без течения, где глубины поменьше. Все равно это, вот это, как она, их подсветка это освещает вот эту взвесь. И хрен что увидишь. Я так думаю. Это если вот сесть на Тунгуске, там вода почище, хрен его знает, может что-то и получится. Но тоже не уверен. Сами видели, как это было на Ельчике, когда эту инфракрасную подсветку включал. Ё-моё, это его уже второго налима покормил просто так. Оп, еще поклевка. Тут я успел его пресечь.
Блин, давай, давай, давай. Стой, стой, не дергайся. Чтоб нам не забрызгать эту горелочку нашу. Вот он. Вот он, налимяка. Тут у него не вышло просто сдернуть, и он попал. Попал ты, чувак. Ладно. Так, или что? Полежи пока тут. Хвостик выдержал, но почти оторвался. Так, наживку мы будем менять сразу. Говорите, многие говорят, что налим типа этот падальщик, тухляк там туда-сюда. Нет, ему надо свеженькое. Вот это вот еще помочить, если там минут 10. Все, он уже на нее не возьмет. А на свежую может хапнуть прям сразу. И это факт, доказанный годами, практикой. Тухляк, поверьте, тоже испробован. Но это все не то. Нужно свежий ёрш, свежий ельчик, свежий сорожка, свежий ясь, гальян, хирян, всякая фигня, та, что водится у вас в водоемах. Наживите свежую наживку, поймайте рыбу. Не наживите, хрена лысого. Вот этот прям без базару прям хапнул. Бамс. Вот хорошо вот так в тепле сидеть, контачить. Прекрасно прям. Без тепла-то... О, опять берет. Оп! Оп! Есть, ребята! Прет налим. Вот он. Килошник, но добыт чисто. Сегодня один мужик написал: переметы — это не рыбалка, это промысел, и вообще это браконьерство. Хрен знает, где это браконьерство, но у нас это разрешено правилами. И правилами там не какой-то рыбодобычи, я так и ответил, или там браконьерскими правилами. Разрешено это правилами любительского рыболовства. А если правила говорят, что они любительское рыболовство, значит перемет — это рыбалка, а не промысел. И любые действия у нас на реке считаются рыбалкой. Промысел — это когда бригада шпарит на продажу, добывает куда-то в пункты приема. А это все, я считаю, рыбалкой. Ты честно ловишь наживку, честно ее пялишь на крючок в мороз, опускаешь, ждешь, приезжаешь и добываешь. Это рыбалка. А сейчас у нас спортивная рыбалка. Почти. Только не поймал, отпусти. Так, надо выкинуть налимов все-таки на улицу. Пускай они там отдыхают. Выкидывать хреново. Замок мочишь, может замерзнуть нафиг.
Он так уже снизу не закрывается. Подстыло все. Палатку давно не сушил. Так. 3 налимчика мы взяли. Ну, все же в надежде на бонус. Оп. Вообще как-то засосал прям. Без удара. Опять такой же килошный. Даже эту наживку даже не попортил. Пока тут лежит. Так присосил и все. Даже его не покорябал. Ельчика нашего. Ну-ка, давай-ка мы тебе добавим по-нормальному. Пока лежит тут. Пьет налим. Ну, наверное, часов до 7-то я посижу. Может, дождусь крупного. Может, повезет. Вот сейчас этот проскочит, что покрупнее подойдет. В 6 часов это уже видно будет. Крупный, может, вообще только под утро идет. Хрен его знает. Оп! Опять поклевочка. Ага. Свалил. Тоже такой же маленький. Кто прям тут наверху успел развернуться даже в этой лунке. Ладно, хрен с ним. Не наш был. То вот пока, видать, кнопочки на камере тянулся, у него расслабилось все дело. Видать, разжал уже челюсти, я его не так подсек. Ждем дальше. Одел вот второй фонарик еще сверху. Добавил вот так вот света. Освещения теперь, думаю, вообще достаточно. Это раньше в Сильванихе, когда жил, контачили раньше. И вот тоже, как икромет начинается, начинал клевать вот такой налим. Килограмм, полтора, такие 2. Редко, когда бонус попадал. Мы их так и называли, сильванский стандарт. И весь вот этот вот налим, он икряный, с молоками, весь, как это говорится-то, половозрелый, короче, налим. Они вот такие уже все идут на икромет. Кто-то думает, что малька типа истребляем. И нормальный налим у нас, в принципе, он в это время всегда такой и был. И в гастрономическом плане, в принципе, это нормальный стандарт. Ну, конечно, приятнее вытянуть здорового, вырезать сразу вот такую вот максу с него. Сегодня жена тоже на одного бонуса на котлеты разделает. Так, чтобы не мучиться с мелкими, раз одного разделал, перекрутил котлеты. А если хочешь пожарить, конечно, лучше вот таких вот разделать. Интервалы между поклевками не маленькие, вот приходится камеру выключать. По-другому просто никак. Опа, опа, о, хороший удар. Бляха-муха. Давай, давай, красавец.
Вот это уже более-менее серьезно. Ну вот такой наливчик. Ну, килограмма 3,5-4. В эту лунку кое-как протиснулся. Но протиснулся. Вы прикиньте, если килограмм на 8 попадет. Ты его хрен что сделаешь. Долго ждал он меня, пока я включусь. Сначала ударил, потом, пока я до кнопки тянулся, чую, тын-тын потягивает. Думаю, сейчас свалит. Нет, не свалил. Я его сделал. Вот когда покрупней, уже намного приятнее тянуть. Так. Надо выкинуть их на улицу, чтобы тут не мешали. Он поставил камеру на зарядку. И получается, надо 3 раза давить на кнопку, чтобы включиться. Налимы там уже околели. На улице маленько подморозило. Ух. Вот зубы сейчас у Налима вообще острые. Прям пальцы прокалывают. Вот что значит икромет. Ну ничего, умудряюсь я вроде и со шмелем. Потихонечку. Вроде я его не цепляю. И сижу в комфорте. В тепле. Кто-то едет на рыбалку или с рыбалки. Если на рыбалку, то что-то поздновато уже. Да, это сюда едет. Это на рыбалку. Кто-то куда-то дальше в реку поехал. То ли показалось, то ли потянул. Маленькая палатка, конечно. Так бы нормальную палатку, да с печечкой. И засесть на всю ночь. Чтоб стул большой поставить, чтоб удобно было, чтоб спина не напрягалась. С печечкой это вообще комфортно. Можно было посидеть ночку, поконтачить. Опять щипает Налимчик. Это уже вторая попытка у него была. Сейчас, если не клюнет, надо смотреть наживку, может сорвал. Хотя, блин, там также хвост был наживлен. Он так резко тр-тр кидается. Видать, маленький. Что-то так и не взял. Смотрим. Там конус еще в эту лунку вытащить. Ага, нет, на месте. Порвал маленько. Куда ты падаешь-то? Сейчас мы сюда попробуем подденем еще маленький кусочек. Вот такой вот спинки. Раз. Добавим ему свежести.
Что-то ему не понравилось. Может, свежаком раздразнит его. Взял. Я тебя иду, тащу. Вытащил. Что-то так шел тяжело, блин. Я уж подумал, там зверь. Опа! Хорошо хапнул так. Сразу чичик. Так, изнахратил хвостик. Блин, вообще ельчик. Мягкая наживка. Так, давай. И еще. Вот так напялим. Ну, думаю, пасти у него хватит. Так. Ты пока в сторонку. Тут получается 3 наледи. Из них, видать, шугу вытаскивает. Коренной лед далеко там внизу. Получается, сегодня ледобур уже по изгибу ушел почти. С наледями с этими. Так. Сидим дальше. Ах ты, ё-моё. Смотри-ка, что. Буквально после того минута и поклевка. Что-то так щипанул за край. Оп. Блин, чуть не подскользнулся. Давай. Вот так. Стоять. Серко. Так, надо вас разгружать на улицу. Так. Ладно. Подживем опять свеженького. Ё-моё. Этот уже разболтался весь. Так, перенадеть его. Так, и обязательно чешуйку с крючка, чтобы она не мешала. Подходят потихоньку. Вроде уже такой достаточно вечер. Они нет-нет, раз клюнет. Так. За борт вас. Уже бы бонус хоть один клюнул, да я бы домой поехал. Вытянуть хоть одного нормального такого.
чтоб понапрягал. В принципе, время уже должен крупный подходить. Полседьмого. Должна быть уже рыба крупная. Но нету. До 7 подожду. Да домой поеду. Еще поклевочка. Евростандарт идет. Опа. Многостойко. Так. Это убираем. Наживку не жалеем. Если жалеть наживку, то хрен чего добудешь. Так. Вот тут вообще этот кусочек надо будет сразу удар прям вылавливать, если клюнет. Иначе сразу собьет. Так. Отличненько. Вот, по-моему, уже 7-й или 8-й. 8-й, по-моему. Налимчик, которого я поймал. Там речнее народ сидит, смотрю, уже начали запускаться. Домой собираются, видать, там уже в реке отошел. А может, кому надоело сидеть. Я сейчас тоже еще донаживлю и посижу. Еще малеха. Чем больше кусок, тем должен быть больше налим. По логике. Но она не работает в этом плане. Чик-чик, стаскивает конус. Пока до места стащит. У шмеле, походу, бензин заканчивается. Что-то полный не стал заправлять. Думал, только камеру настрою да выключу. А тут что-то так ничего, я устроился с ним. В принципе, нормально. Брал. Брал. Оп-оп, стучит. Нет. Рано я. Рано. Рано, Костян, жди его. Что-то неохотно он щиплет. Народ домой разъезжается. Ё-моё. Щипанул же 2 раза. Будем считать, что это совсем маленький. Ага. Блин. Отцепился. Отцепился. Рванул хвостик. Ладно, оставим еще. Маленько вроде еще держится. Что-то уже не так охотно они все равно берут. Уже где-то наелись или совсем маленькие. С переметов, наверное, у меня там ельчиков поздергивали. Не голодные.
Бензин кончается. Эх, закончится, домой поеду. Можно было, конечно, ездить, контачить. Но это финансово невыгодно. 2 раза в день ездить сюда на перемет и потом контачить. Просто по бензину прогоришь. Ну, рыбалку, наверное, буду свою заканчивать. Сейчас сделаю небольшой обзор фонарей. Вот смотрите. Вот. Ну как, я не знаю, как смотрите. Вот такой фонарь. Сколько тут? 12 светодиодов. Стоит в нем 3 аккумуляторных батарейки. Пашет идеально прям. Давайте сравним его. Стоит этот фонарик 250 рублей у нас. В принципе, это недорого. Для такого света вот в палатке он прям идеально прям подходит. Так, ну и смотрите, что у нас дальше. Дальше мы смотрим второй фонарь. Сейчас переодену их маленько. Одену, чтобы было лучше видно. Вот этот простой китайский фонарик за 250 рублей проработал 2 часа, не потеряв своей яркости никак. Вот дорогущий фонарик. С большими там 2 аккумуляторами. Сейчас покажу. Сейчас резинку эту только поддену. О, здоровые такие аккумуляторы стоят там. Вот этот фонарь за 2 часа потерял вообще свою яркость. Один светодиод у него почему-то гореть перестал. Это ультрафиолет типа. Ну и все, он, в принципе, он вот. Он сдох, как вы видите. Выглядит все прилично. Кажется очень надежным. Крепление все, в принципе, четкое. Плохо, что не надеть на него ни шапку, ничего. А самое хреновое, что он сдох так быстро. Конечно, надеялся на лучшее от такого фонаря. Интересно, чье это производство? 50 тысяч ватт. Хиат Лихт какой-то. Похоже на немецкий. Ну вот так недолго он проработал. Аккумуляторы им полностью заряжены. А у этого китайского я ими пользуюсь уже, наверное, дня 3. Ну, понемногу, но пользуюсь. А сейчас горели постоянно эти 2 фонарика. И этот все же сдох. Быстрее намного. Ладно, буду помаленьку собираться домой. В принципе, улов отличный. 8 штук все-таки, по-моему. Ну, были еще поклевки. Были обломы. Но без этого никак, это рыбалка. В принципе, я оттянулся достаточно. Жаль, бонус не клюнул. Второй подход на лима будет где-то часов в 10 вечера, пол-11. Может в 9 и до 10. Там вот час он где-то клюет. И все. Потом до утра 1 налим в час может попадать. Ну, максимум 2.
Так, в принципе, да, на протяжении всей ночи можно по одному налиму в час ловить. А потом под утро будет опять заскок у него. Когда отходить начнет перед светлом, он будет хапать, как собака. Но недолго тоже там. Это полчаса, как минимум, как максимум, наверное. Ладно, будем собираться. Сматываться, упаковываться. Сначала все сложу, потом удочку смотаю. Как всегда, с вами был канал «Это не диалоги о рыбалке». Как всегда, с вами был я, Костян. Мы сегодня были на контачке и, в принципе, неплохо отловились. Всем желаю хорошего клёва и ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. До встречи на реке, друзья. До встречи, скорее всего, завтра на переметах, как всегда, как обычно. Ну, что еще сказать? Все классно, все супер. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, ставьте дизлайки. Пишите ваши комментарии, и мы пообщаемся.